Здравствуйте, меня зовут Марина, и сегодня я расскажу вам, как избавиться от храпа с помощью народных средств. Самое простое, известное и эффективное средство – это облепиховое масло. За 3-4 часа до сна в каждую ноздрю надо закапать по 2-3 капли облепихового масла. Это смягчит слизистые оболочки носоглотки, мягкие ткани и повысит тонус мышц. А сегодня я расскажу, как сделать простое народное средство от храпа всего из двух компонентов. Это белокочанная капуста и мед. Берем небольшое количество капусты, потому что на один прием нам понадобится 2 столовых ложки смеси. Я пропущу через мясорубку. Можно воспользоваться блендером, чтобы измельчить. Этого количества достаточно на один раз. У нас получилось примерно столовая ложка. И 1 к 1, то есть столовую ложку меда добавляем. У меня мед не засахарился еще. Но с капустой хорошо расходится даже засахаренный твердый мед. Эту смесь надо употреблять в количестве 2 столовые ложки непосредственно перед сном. Можно готовить на 2-3 раза и хранить смесь в холодильнике. Данная смесь отлично снимает отек слизистых оболочек и убирает все воспалительные процессы. И в результате чего просвет носоглотки расширяется, интенсивность храпа снижается. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и будьте здоровы!